Завжди підтверджую свої слова, щоб не було розмов, що я на когось там працюю, чи може закидаю якісь фейки. Тому про виколоті очі, да намагання виколоти очі ТЦКшником хлопцю. Ще одне підтвердження, що це факт, і хто це і що це. Подивіться, будь ласка. Только что увидел ролик с полтавского ТЦК, где сержант при прохождении парнем ВЛК грозит ему выколоть ручкой глаз, а парень ему объясняет, что у меня минус 6 зрения, я не годен, а он ему говорит, мне вообще насрать, годен ты или нет. Так вот, обращаюсь к тебе, ты не человеческое недоразумение сержантское, ты мудила, позоришь форму ЗСУ. Ты недостойный человек носить достойную форму. Предлагаю тебе поступить как офицер, хотя ты не офицер. Тебе до офицера, наверное, никогда в жизни не дорасти. Это ты подрываешь мобилизацию в стране своими действиями, своими поступками. Потому что такие, как ты... Порочат помимо нашей формы, порочат честное и славное имя вооруженных сил Украины. Это где такое видано, чтобы чудаку, у которого зрение минус 6, недоразумение в форме, стояла и рассказывала, что он ему сейчас ручкой выколит глаз, если он ему еще что-то скажет. Кто ты такой? Ты недоразумение полтавское. Снимай форму и уходи на все четыре стороны. А если ты мужик и у тебя есть яйца, то берешь свои яйца или не до яйца и идешь на фронт на ноль. И нехер рассказывать, я там был, я воевал. А если б ты там был и ты там воевал, ты бы никогда в жизни не позволил себе разговаривать так с человеком. Это человек, в первую очередь, во вторую очередь, это украинец. Это мой народ, потому что я воевал за свой народ. И таким мразям, как ты, не позволю разговаривать так с моим народом. Я могу его назвать своим народом. Я отдал за него в здоровье. Я инвалид второй группы, ветеран войны. А ты, мразь, не имеешь права так разговаривать с моим народом. Поэтому предлагаю сделать его известным, этого полтавского сержанта. И пусть он видит это видео. Хочешь выколоть глаз? Так давай, дружище, я потерял половину зрения на фронте. Приезжай ко мне в Одессу, я посмотрю, как ты выколешь мне глаза. Я тебя сотру в порошок, потому что ты при одном виде настоящего военного обосрешь свои полные штаны. Цикаво, друзья, да? Ну вот, вот так, больше там нема что сказать, поэтому тому вот, вот будет вот так. Ситуація наближена до бойової, тому що і в нас тут світла немає, тепла немає. Батареї холодні. От, світло вимикають практично на цілий день і вночі вимикають, тому але до чого я це? За що ж воює тут Росія? За православ'я, за російську мову, за свій народ? Вот послушайте, чтобы вы знали, и я думаю, это будет нам интересно, за что же вони тут воюють? Пять половин, несколько атомных электростанций на Украине, каждая ценой, если не в десятки, то в сотни миллиардов долларов. Это активы, за которые стоит воевать. Поэтому, когда идет за Украину, то это идет не там, за православие, или не за наследие там, правильное Ленина или Ивана Ильина. Это все, как говорится, кроликом. А она ведется за атомную энергетику Украины, за месторождение под желтыми водами, крупнейшее на территории Европы урановое, за мотор СИЧ, за Южмаш, за Криворожсталь, принадлежащий группе металла индийского. Ни одна бомба не упала, ни одна ракета на территорию Криворожстали, хотя там ремонтируется вся украинская армия. В то время как Азовсталь, принадлежащая провинившемуся Ренату Ахметову, разнесена просто в щепки. Дякую. Почему? Так? Ну, видите, это... Це їхня норма, така життя. От. А ми маємо ще раз собі нагадати і знати, що е, ці упорі е, нас не покинуть просто так, тому е, потрібно робити висновки, друзі.